ритуалы на летнее солнцестояние, на лепестки в реку. В летнее солнцестояние плюс-минус одна неделя в речку или в фонтан бросаем лепестки цветов с сильным и нежным ароматом. Время суток любое. Говорим заклятие после своей просьбы или желания. Все исполнится. Солнце, дождь, луна, ветер усилят ритуал. Первый вариант – снять порчу на ожирение. Боги вод, на летнее солнце, мои цветы в ваши воды примите, мой фимиам водами реки заберите и мне помогите. Пусть эти воды порчу на ожирение снимут. Всем, кто делал и заказывал старицы, верните. Прошу заклято, в летнее солнцестояние прошу. У очень многих людей есть порча на ожирение. Вот когда человек ест вроде мало, а плывет или ничего не помогает сбросить вес, тяжело сбрасывает. Это все, как правило, порча. В любом случае, ее лучше снимать. А поворот солнца очень резко повернется.